Смартфон Prestigio Muse G5 LTE. Такой вот телефон. Задняя панель. Снимем крышку. Снимем аккумулятор. Модель Prestigio Muse G5 LTE. Индекс модели PSP 5522 Duo. Данный телефон абсолютно новый. В эксплуатации он не был ни одного дня. И из коробки он уже имеет вот такой дефект. Вот здесь вот в корпусе трещина. Вот ее отчетливо видно. Давайте попробуем приблизить. Насколько нам даст фокус. Вот такая вот трещина в корпусе. Проблема с этой моделью достаточно частая. И данный недостаток авторизованными сервисными центрами устраняется в рамках гарантии. То есть обычно идет замена корпусной детали. Вот, кстати, вот еще трещина. Вот здесь вот трещина в корпусе. И вот здесь вот две трещины в корпусе. Именно под винтами получается. Закручиваются винты и лопается корпус. Вот на новом телефоне. Новый телефон из коробки в эксплуатации не был ни одного дня. И вот он уже вот такой вот. Такая вот сборка. Попробуем включить. Включается. Логотип, заставка. Все, телефон у нас рабочий. Анимация загрузки вот происходит. Сейчас телефон включится, загрузится. Но вот пользоваться таким телефоном, конечно, можно. На функциональность это не влияет, но тем не менее это налицо настоящий брак именно сборки корпуса данной модели телефона.